Всем большой привет, на связи как с вами 333 Рор, и сегодня мы будем проходить все главы мечели от Алана до Адель. Что же, мы погнали в первую главу. Кто не хочет слушать разговор, то пропускайте. Значит, пропускайте. Ну, кто не хотел слушать разговор, просто пропустите. Хотя вы, наверное, даже его хорошо не услышали, потому что, у меня звук убавленный. Йоу. Вот молоток. Угу. Так. Значит. Так, какой пароль? 3417. Йоу. Это потом код. Ой, это я шумлю. Йоу. Так, вернешься в клетку свою. Так, все. Закрой. Фух. Все, ждем маньяка. Угу. Все тебе показалось. Так, значит, какой пароль? 3417. Попробуем. 3417. Понял. Тогда за рекламу ждите меня, ребят. Вот и все, ребят. Вот и панель управления у нас. Так, что здесь у нас? Ванна. В ванной ничего нету. Так, шпильку. Ищем шпильку. Шпильки нету. Вот, дверной засов есть. Так. Угу. Тут у нас отвертка. Угу. Болторез, кон, лютый кон. Ага. Да, закрыл. А тут у нас получается часть кирки. Понял. Значит, у нас уже кирка есть. Так, что тут еще есть? Нам получается только отодвинуть. Так, болт. Где шпилька? Вот и шпилька. Вывалилась. Так, календарь верну. Как? Так. Угу. Все, дверь закрыл, панель выключил. Да. Ждем.
Ждем, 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 ждем. Так, все, это все, он бежал, как девочка, как девчонка. Открываем дверь. Так, ну, двигаем. Забираем. И только сейчас отодвигаем. Закрываю дверку. Да, ребятки, еще раз напомню. Все главы. Алан, Эмили, Юджин, Адель. Давай. О, несет мне подарок. Отсюда нельзя? Не, отсюда нельзя взять. Да, давай, быстрее. Угу. Так. А где Макс? Обычно он тут валяется. Ну ладно. Кто это там шумит? Да не хочу я как-то дверь открывать тебе. Так, 9. Ну, у кого нету маски кролика, я показываю. Так, 9, значит. 9, запомнить. Алло, что опять? Что это такое? Вот. Так, 9. 9-3. 9-3. Го к вышке. Так, ты еще со мной играешь. Так, 3. Ой, не, 9-3. Да, 9-3. 3. Да, 9-3. Залазим на вышку. 4. Ой. 9-3-4. 9-3-4. Запомните. 9-3-4. 9-3-4. 9-3-4. 9-3-4. 9-3-4. И вот так вот на приседе проходим сюда. Ну, тут маска кролика для вас будет лежать. А я погнал проходить. Так, где дырка? Вот дырка. Сейчас пройду. Угу. Все. Следующая глава, конечно же, Эмили. Тут я уже не буду вас заставлять перематывать. Так что просто следующую главу пройдем и все. Потом Юджин. Ну, мне кажется, Юджин это, ну, самая простая глава. Ну, реально, типа.
Не, за Алана тоже, конечно, очень простая, ну, как бы за Юджина это 3-я глава, и, ну, типа, легко очень. Угу, так, колючек. Гаечный. Так, мы сейчас и будем искать его. Ну, как мы? Нас этот Макс спасет, конечно. Так, какой там? 196. Все, ручка. Вообще нам нужно включить компрессор, чтобы, чтобы вообще код посмотреть. Но я его уже наизусть знаю. 196. Так, ребят, мне нужно чего-то идти. Так, ребята, тут лом, да? Ну, отлично. Так, ребят, я что-то разобрался с записью. Надо просто, выключилась. Ну что, готовься. Так, это закрыть. Хотя, если отравить, ничего не произойдет, ну. Смысл травиться, если, Угу. Да, сейчас вернешься тут. Так, дверь закрыл. Так, ну все, в принципе, не спалит. Что там из клетки вылазит? 196. Ну, я мог, конечно, что-то забыть. Нет. Все, понесет. Инструментальный ящик. Да, условия, конечно. Да, я бы на этом матрасе никогда в жизни не мог спать. Все, ушел. Все. В нашем распоряжении. Весь подвал в нашем распоряжении. Но не здание. Так, тут капканов нету, так что могу не беспокоиться. Серьезно, в шкафчиках ничего нету? Первый раз вижу, что в шкафчиках ничего нету. Ага, тут ножницы, понял. Вот это опасно, вот оно может в капкане в любое время столкнуть. Ой, куда я пошел? Закрыть. Получается, эта дверь точно была закрыта. Я всегда забыла, что у капкана нет. Обычно он всегда здесь стоит. Ну, прикол, здесь капкан и здесь капкан, так что там, там уже слишком капканов. Если вот еще здесь капкан будет, то, это уже слишком. Ну ладно, смазал и закрыл. Так, это получается вот так вот. Угу. Так, это он оставлял, все, заходим. Так, я там дверь закрыл, все, закрыл там дверь. Ну, в принципе, отсюда можно руку просунуть.
Здорово. Ну, он если в ту комнату зайдет, то он, наверное... Не, он туда не заходит. Так, погоди-ка. Нет. Все, хорошее. Все. Погнали. В принципе, у нас уже все есть. Стоп, ключи. Ключи. Не знаю, можно все двери пооткрывать. Но сейчас Макс спасет так и так лифтом. Мы же ему рычаг все-таки отнесли-то. Ай. А хотя, ну, если даже Макс нас и не спасет, то, ну, типа, они активируют лифт, то как бы, ну, он пусть травит. Смысл? Не убьет же. Он же нас не убьет все-таки. По игре должен Макс сейчас ехать на лифте. Да. Все, идет такой крутой на разборке. Ну все, на бокс идет. На бокс идет, короче. Так, ну не знаю, можем по приколу просто взять раствор. Девять 471. Нет, все. Давай, Макс. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Давай, Макс! Сумасшедший, быстрее! Сейчас сумасшедший прибежит. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Это отправил. Здорово. Да, потрепанный ты, конечно. Все, следующая глава. Это у нас Юджин. Это у нас Юджин. Давай, или сколько там рекламок уже. Так, все, вот мы и за Юджина. Ножик. Сейчас отмычка будет. В аптечке сейчас будет отмычка. Так, открываемся. Так, смотрим капканы. Так, вот раз, два капкана. Все, у нас есть ключ от электронной двери. Фух. Так, все, он погнал назад. Испугался меня, я ему по лицу кулаком ударил, он убежал, короче. Все, обиделся. Маньяк обиделся. А, не капканы. Что, сумасшедший?
здесь ручка. Валь, какие летим. Все, ребят, маньяк, короче, убежал, он меня испугался. Я, короче, накачался, и он убежал. Только вот, блин, обидно, что он вот дальше. Ну, не ко мне пошел, а дальше пошел. Я бы ему по лицу бы дал, и все. Я бы ему по лицу бы дал, и все. Что лагает? Что так лагает, ребят? Вы замечаете, что у меня не лагает? Возвращаем. Этот стул не стоял просто так. Так, что здесь? Наверное, здесь ключ. Угадал? Да, угадал. Угадал. Мы только сейчас. Мы только сейчас открываем дверь, которую уже, по идее, должны были давно открыть. Мы ее открываем только сейчас. Слава богу, здесь капкана нету. Здесь всегда колбаса. Так что смысл я проверяю вообще. Ну сейчас пароль узнаем. Йоу. Сейчас узнаем пароль. И... Ну и развитие чуть больше. 3, 4, 8. 3, 4, 8. 3, 4, 8. Так, что у нас здесь? У нас здесь ручка. Так. Ручка. Здесь это видите. Ну, писатки. Берем метлу. Так, дверь нужно закрыть, потому что сейчас нашумлю. Так, свет вырубить. Валим! Ой, что все? Не то ты меня предала. Так, мы еще шкаф успеем открыть. Все. А ну заткнись. Все, он опять как трус убежал. На самом деле, ну, он все нашел, я не видел. Ну ладно. Да, и все клеткой. Все клеткой по лбу дали, все плакать нужно. Стоп, а что я закрыл? Что, дурак, что ли? Да. Почему тут вообще собака? Она что, тут доски разломала? Будку свою разломала, короче. Тут собака свою будку разломала, да, типа? Лапками. Что ты, лысый, плаки-плаки? Все. Опять убежал как трус. Так. Идем. Идем сюда. Ничего и ничего, понятно. Короче, понятно. Ничего здесь нету полезного. Ребята. Главное не выбежать прямо на капкан.
Самое главное, а то он меня сразу словит. Ну тут, наверное, шпотер. Да-да-да. Штопор. Не шпотер, а шпотер. Ну да, конечно, чуть... Ну, какой-то разницы я, конечно, не заметил. Какой-то я разницы, конечно, не заметил. Что я сказал? Ну, ладно. Ну, маньяк, ну хватит убегать. Ладно, ребят, я, наверное, вас уже достал. Серьезно. Наверное, достал вас уже. Он вот он на разборке идет. Этот маньяк то на разборке идет, то еще на что-то. Так, ну по-моему, эта комната нам больше не понадобится. Все, и поехал. Я пускаю. Так. Идем открывать чемодан, берем веревку и все, мы прошли. Йоу. Все, веревка. Идем. Так, ну теперь нужно кому-то попасться. Вот такого. Угу. Так. Все, теперь ждем маньяка. Пока он придет. Ждем. Все, он уже пришел. Та-та-та. Давай. Нет, давайте убежим. Я лифты не включал. Так, следующая глава. Пельмени. Угу, давай. Но меня не трогайте. Не знаю. Не знаю, что там случилось. Так я за дверью прячусь. Гениальные ты. Люди. Что-то здесь не так. Ну вроде все на месте. О, вон и ключ. Все, закрылось. Вантусмен. Опа! Ой, вот и тряпочка. Так. Чуть в капкан. Гляньте, чуть в капкан не сдвинул меня.
Так, забираем осколок. Уже забиваем тряпкой. Потому что мы сейчас будем шуметь. Мы сейчас будем, ребят, шуметь. Угу. Так, дверь закрыл, дверь не закрыл. За 10 секунд я вряд ли успею это все сделать. Я уже все вернул в свои места. Ю-ю-ю, фу-фу-фу, еле успел. Хух, ребят, вы видели? Я бы, если на приседе был бы, то я бы не успел даже. Так, это дверь от его комнаты, получается. Вот, то есть ключ от его комнаты. Вот этот. Угу. Так, 4, 5, 9. 4, 5, 9. Все, у меня уже есть рычаг. Так, пока здесь нету. Так, ну чайник. Да. Ну это лампочка. Пошли набирать воду. Вода исчезла. Норм. А, так вот кто всю воду вычерпал. В главе Эмили. Быстрее! Фу, все, успели. Успели. Так, свет выключил везде. Все закрыто. А что, так можно было, что ли? Ну ладно. Что, так можно было, что ли? Ай, больно! Так, давайте азбуку Морзе. Угу. Ничего не запомнил. Конечно, я. Так, ну... Так, нужно запомнить. Понял, за рекламу тогда. Так, все, ребят, мы открыли, у нас уже... Нормально, нормально. Так, теперь будем поднимать лифт. Стоп, какой лифт поднимать не будем? Без ручки. Какой мы лифт будем без ручки поднимать?
Ну, скорее всего, Адель, тебе придется чуть потерпеть. Потому что тут, ну, тут можно не успеть. Ну, реально. Вот какой-нибудь новичок тут, ну, точно не успеет. Так, ребят, сейчас Аделе будет плохо. Я забыл воду, а он туда пошел. Спустить воду забыла, а он туда пошел. Доброй ночи. Все, ребят. Так, ребят. Так. Угу. У нас уже отмычка есть. Все. Так у нас есть все на прохождение. Я не включил его. Капец, я не умею его включать. Он увидит, что обогреватель выключенный. Да, был. А еще кто-то лифт. Еще кто-то лифт, да, поднял. Доброй ночи. Он скажет доброй ночи сейчас. А, понял. Все, вали. Угу, так, нам нужно респиратор передать. Адели. Если мы уедем, то мы утонем. Я знаю это. Но сейчас нужно готовиться, ребята. Это последняя глава, заспойлерить не надо. Что за шум? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Ха-ха-ха-ха. Все идет такой крутой. За ногу. Хватит. Давай. Все, мы сбежали, ребята, мы сбежали. Ну что же, на этом мы будем заканчивать. Мы прошли все 4 главы. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока-пока.